Во-первых, я хочу сказать, что я обратил внимание на вот это видео. И скажу, меня очень порадовало, что Путин, когда отвечал, волновался больше, чем журналист, который задавал вопрос. Это хороший знак. Вопрос второй. Язык жестов Алана Пиза говорит о том, что когда человек чешет себе глаз, особенно левый, Владимир Владимирович это часто чешет пальцем фак по глазам, этот человек думает о чем соврать. Он был готов к этому вопросу, но не был готов к этому ответу. И вот себе нашел свой конек, оседлал, долго говорил ни о чем. Ситуация очень простая. Когда мы говорим про всех на всех, мы до сих пор не знаем, сколько всех наших там. И такие точки, как Сурмогила или Донецкий аэропорт, позволяют очень здорово манипулировать ситуацией, потому что мы знаем, сколько людей туда ушло, но потерялось и не вернулось обратно. Но мы не знаем, кто из них убит, кто из них содержится в плену кто из них задержан. Потому что всегда можно списать на то, что это, наверное, под завалами аэропорта. Мы не знаем, вот у нас есть такое количество, у вас такое. И это действительно превращает все в балаган, вместо того, чтобы поймите правильно. Там есть Медведчук, да, который очень сильно влияет на обмены с той стороны. Это кум Путина, человек, который умудрился на плакаты украинского выбора повесить российские цвета. И для него вопрос обмена пленных – это вопрос продемонстрировать какое-то свое влияние на ситуацию. Так был обменен, по сути дела, даже не обмен, практически подарен Олег Кузьминых. Медведчук показал, что он в этом процессе серьезный игрок, что он может отдать туза, потому что у него в рукаве еще крапленных карт достаточно много. Когда Юрий Тендит говорит про то, что мы будем воевать за эту территорию, я устал задавать этот вопрос Ярошу, Порошенко, Грицаку, не знаю, там, Тимофеевичу Полтораку, когда вы говорите, что мы воюем за Крым и за Донбасс, вы хотите вернуть территорию или людей? И это вопрос принципиально важный. Потому что если вы хотите вернуть обратно только территорию, то это геноцид. Если вы хотите вернуть людей, то огромное количество людей выехало оттуда, они вокруг нас. Мы при этом их называем конченными Донецкими, конченными Лугацкими, относимся к ним абсолютно с пренебрежением, вместо того, чтобы показывать им, что мы здесь а не на Донбассе или в Крыму, строим ту Украину, в которой бы хотели жить люди и звонили бы в Донецк, в Сулыганск, говорили, пацаны, тут в Хмельницком так здорово, что было бы здорово, если бы вот вы вернулись, и мы построили э, там так же, как здесь. У нас есть дикая сейчас проблема, Сайк. Э, обмен пленными вышел в плоскость э, таких вот пиар-компаний, да, там, Путина, с нашей стороны людей, которые не должны этим заниматься, они должны делегировать полномочия Ване Рудюку, Юрию Тандиту, группе при СБУ, Владимиру Рубу на офицерскому корпусу и дать возможность специалистам договориться и принести руководителям до вот этого звонка Путина, про который вы говорите, готовое решение, которое должен подтвердить президент, но Петр Алексеевич Порошенко не должен учить уборщицу прибирать администрацию президента, снайпера стрелять, пулеметчика заряжать э, патроны, а переговорщиков заниматься переговорами. Иначе у нас получится так же, как э, с э, обменом Рахмана, Когда мы 30 ноября обменяли Андрея на Старкова, но мы могли это сделать 18 августа, когда Старков еще не был э, осужден, когда был вариант обмена майора на майора, мы здесь побоялись сказать первому лицу, что такая ситуация есть, а вдруг перед выборами это кто-то использует в своих личных корыстных целях. Надо думать о солдате, который находится там. И страна должна, как Израиль, делать все, чтобы вернуть сюда каждого бойца, который попал в плен.